Добрый вечер. Добрый вечер. Как ваше настроение, Да, нормально, нормально, так сказать. Потихонечку очищаем Землю, планету нашу от всяких негодяев, негодяевских с русскими паспортами. Да. У тебя есть русский паспорт? У меня нету. Вот, поэтому тебя негодяем и не считаю. Значит, ты порядочный человек. Ну, я не знаю, делить по... Как, ты, ваш... ск... как ты сказал? Ну, в вашем возрасте делить людей по нации, я не... В моем возрасте как раз самое оно, э, так сказать, э, очищать землю от негодяев. Это в, в другом возрасте в очистке служат, кошек душат. А я от негодяев, я все больше от негодяев. Вы... Ты пропадаешь. Я понимаю, Кыргызстан, я понимаю, далеко, может быть, как-то со связью не очень хорошо, но тем не менее, все понимаю вы с украины э, я из города героя белгород если ты считаешь что это украина я абсолютно возражать не стану большинство так сказать народа белгородщины а, народа белгородщины уже давно созрели к тому чтобы войти в состав украины и выйти из состава паскудной российской империи тюрьмы народов а -а -а нет. Привет. Вот и я. Вот и я. Я у вас был в России. Ты пропадаешь. Очень жаль, что мне не удается с тобой побеседовать, но у тебя очень плохо с, со звуком, к сожалению. Давай. Бля, что за спустя, сука, нахуй говорит, привет, переключаться, бля, ну то и дегроты, блядь, они а молодежь. Ну, я тоже так думаю. Вообще, какой-то ужас, вообще. Тотальная дегенерация. Ты себя уже, наверное, к старикам относишь. Я... Ну, у меня уже скоро 30 будет. И я смотрю, что сейчас происходит. И что до этого было. По-моему, в случае времена вернуть. Ну, ты СССР времена поскольку. не застал, честно. 94 -го года. Ну, какие СССРские времена? Ну, ну СССРские времена, что... Ты я бы за такую был, татушечку в, смысле... в СССРские времена, э, во-первых, бы в армии бы не служил, во-вторых, в полиции или где-нибудь а в органах сказал? суда и, или нет. прокуратуры э, не служил вот, бы однозначно. Вот, вот ну, потому и что, и что если бы переключили... у тебя была такая татушечка во время СССР, тебя бы не взяли ни в полицию, ни в прокуратуру, ни в суд. И в армию тебя по психушке бы не приняли, не взяли бы. А при чем здесь это? Вы сразу ну, что это увидели, СССР? То есть... Да, ну так это вот прямо тебе живой пример. Ничего хорошего в СССР не было. Ты сам-то откуда родом? С Кавказа. ты не русский? Ну, я русский. Русский? Да. Я понял тебя. Уж тем более с Кавказа. С татухами. Точно бы приняли за какого-нибудь э, террориста. Ну, это раньше так было. Я имею в виду, вот сейчас, как люди понимают друг друга, вот только вот в то время, когда все дешево было, никто ни в чем не нуждался. Тебя как зовут? Олег. Олег. Давай я Олег, меня зовут Степан Андреевич. Вот средний вшивый телевизор типа Электрон в советское время стоил примерно 700 рублей, ну 690 рублей. Это примерно полугодовая зарплата хорошего инженера с хорошим стажем. Ага, дешево все было. Автомобиль э, «Жигули» стоил 6 тысяч рублей. При средней заработной плате в Советском Союзе около 170. Вот 6 тысяч 170. Сколько лет надо было работать на автомобиль «Жигули»? А еще пойди, а еще пойди его купи. Его еще надо было и по блату где-нибудь приобрести, в очереди постоять или на лапу дать. Синие куры в магазинах. Масло, на котором вода сверху, прямо вот сверху вносят из подсобки, а на нем вода сконденсирована. Потому что масло там процентов, наверное, 80 остальное вода. Ты скучаешь о том, чего вообще не знаешь. Вот мой дед сгонил в Сибири. А он прошел Я всю знаю, войну. Что? А он прошел всю войну. Я про бабушку войну прошла. Бабушку да. родила на танке. На танке, правильно. Все же на танках рожали. А у меня дед да. Сибири сгонил. Ну, вот это уже хреново, да? ну, это уже хреново. Так это было повальное явление. А ты скучаешь о том, чего вообще не ведаешь. Чтобы купить по колу не, или ну, банан, бананы, надо было занять очередь, ну, наверное, там за день узнать, что в магазин приведут, привезут зеленые бананы, которым нужно было еще дома дозреть, Очер, в очередь вечером записаться, потом по стоять отстоять в ней всей семьей, потому что по килограмму в руки давали. Вот ну, честно, не надо скучать по совку. Ну хорошо, сейчас нынешними ценами заработка. Сейчас, времени, сейчас Сейчас беда в том состоит нашей с тобой страны, юноша, что мы скатываемся именно в совок. Именно поэтому и цены растут, именно поэтому и свободной конкуренции а, практически. Ну так а зачем же ты Потому да, что Зачем же ты скучаешь об этом, если тебе уже не нравится? Вот мне сейчас то, что сейчас происходит, вот это не нравится. Ну так это неизбежная обратная сторона войны, которую мы ведем с okay. соседней страной. По, -по да, это понятное дело. Мы, развязали, мы развязали войну и э, мы, как народ, не, не восстали это против не этой войны. Это... А кто? Нет, это не, не мы. Мы? Ты это и не я. я. Не Ты и я. я. Не... Ты и я. Ну как я. Ну как? Нет, ты, ты на выборах в марте, ты на, на выборах на, на выборах в марте был? Никогда, никогда не был. Вот, никогда, это, никогда вот в этом и причина. Был. А надо было, а надо было а быть. Причина в чем? А надо было быть. Да нет, ну хорошо, Путин пришел к власти и что случилось? Война. Прям полный порядок. Война. Война, вот именно война. За кого голосовать? Это не моя война, это не ваша война, это Путина. Ты, И ты, вот остальные ты с, с Подожди, ты с Кавказа, есть. ты с Кавказа. Я живу в городе Белгород, я... Остановись, я живу в городе Белгород. Я понимаю, что ты русский, да. но живешь на Кавказе среди этого народа, наверняка у тебя много друзей среди людей местных, но ну, наверняка же? Нет, нет. Я стараюсь не общаться с людьми, чем больше ты с ними стараешься общай... общаться тем ну, ничего полезного с этого не выходит. То есть ничему здесь хорошему не учат. Ты социопат. Уже не то чтобы социопат. С России приезжают сюда на Кавказ, и вот эти вот стоят, женщины, курят. Под... Ну, ее, я то Я курю -то 17 лет. Я курю 17 лет. Ну, я не за это говорю. Нет, я не за это говорю. Я тоже курю. Я не за это говорю. Но. Ладно, если мужчина идет курить, да, но девушка, как девушка? Малолетки вот эти по 14, по 15 лет идут вот эту стосу, вот все. Да что с ними? А что их, и... их, ты считаешь, что их расстреливать надо? Или ты думаешь, что в моей молодости такого не было? Или ты думаешь, что в моей молодости такого не было? Было. Женщины ходили... Ты думаешь, в Советском полномочке? Союзе такого не было? И девчонки в Но школе, и в России. В России, конечно. На... На... Ты, что, России ты думаешь, что на... у нас на в России дегенератов нет? 86% нашего населения это... дегенераты. Здесь, по-моему, 99% дебилы. Потому что с гор все поспускались, и я не знаю, что а такое тут происходит, что вы... А, а, а кто их в а горы загнал? Не, не мыли их загнали туда? Не мы ли лишили их цивилизации, культуры? Не мы ли навязали им собственную культуру и цивилизацию? Это же продолжается не последние два года, не десять лет последних. Россия это последняя империя на этой планете. Последняя империя, которая пытается навязать соседним странам свою волю и загробастать их территорий. Мы последняя страна на этой планете, которая этим занимается. Никто, никто не заднял ни одного квадратного километра земли чужих земель, кроме нас после Второй мировой войны. Никто. Только мы. Ну, а, с, а ты скучаешь кубандар... по Советскому Союзу? Не, ну хотелось бы, конечно, туда что? попасть. Под под 200 что? Грам... По 200 грамм масла в руки, не больше? Тебе бы этого хотелось? Синих куриц, на которых одни кости. А они синего цвета. Тебе бы этого хотелось? Тебе хотелось бы полки в магазинах, на которых стоит одна морская капуста. Ну ты серьезно. Mm. То есть раньше вот так было. Да. Мне 52 года. Yes. Я это видел своими глазами. тогда не надо. Причем еще в России было еще хуже. Вот в соседней со мной Украине. Я в Белгороде живу, это на границе. Там еще было более-менее, но там все-таки земля плодородная. И тоже было не сахар, я тебе скажу. А вот в Нижнем Новгороде, а в, а в Нижнем Новгороде на полках, э, ну вот, вот знаешь, вот стоят банки березового сока. Вот эти трехлитровые огромные банки березового сока. Э, тогда это называлось универсам, сейчас называется супермаркет. И вот одни банки березового сока. Больше ничего. Ну прекрасная же страна. Да. Значит, YouTube пиздит, получается, там в цвет бля. раньше ты было же хорошо, понимаешь, раньше Ты не же было. понимаешь, что сегодняшняя власть российская наша, она устремлена к своим имперским амбициям непомерным, побольше заграбастать. А чтобы в этом убедить население, нужно рассказать, что в Советском Союзе все было хорошо, он был большой. Понимаешь, вот на этом ассоциативном ряду они выстраивают настроение населения, в том числе и твое, я вижу. То есть это работает, ну, да. это работает на молодое поколение. Работает, еще как работает. А учитывая, что представители номенклатуры, на партийные, КГБшные и так далее и тому подобное, отоваривались в специальных заказниках, магазинах, и это тоже mm -hmm. правда. Они все нормально чувствовали. Там райком, председатель Райкома, секретарь Райкома партии, он же в магазин не ходил, ему домой все привозили. Ну, да. А обычный работяга, или инженер, или врач, или учитель, он стоял вот в этих очередях и детей своих записывал вот так вот на листочке или на, или на ладошке, чтобы что-нибудь купить нормально и обожать. Или в три дорого, да. или в три дорого или платить из-под полы. Короче, по талончику все раньше. Не, не, талончики появились уже в самом конце Советского Союза. Ближе к распаду, что ли? Ну, чтобы ты понимал, да, вот я на свою стипендию в 45 рублей э, мог купить 20 бутылок водки. Ты говоришь, все mm -hmm. дешево было. Сегодняшняя стипендия у студента, и у меня. И в Казахстане, и в Беларуси, и в Украине, и в странах Балтии я вообще молчу, позволяют нормально жить. Ну, нехорошо, но, но не 20 бутылок водки. Позволяют, mm -hmm. позволяют купить какой-нибудь вшивенький телевизорик. Ну, порядка, ну, хорошо учащийся студент, я знаю, вот в соседней стране до того, как мы ее напали, сейчас не знаю, врать не стану получал стипендию около 150 долларов. Можно было купить какой-то небольшой телевизор. За 30 долларов да. украинцы могли слетать в Лондон туда и назад, до того, как мы на них напали. Ну. Да, просто смотришь вот на вот это все. Это просто... В ну, натуре пиздец. Вот, этот, вот эти мигранты которые пристают к русским девочкам, к маленьким, к детям. Перестань, перестань, его... не, не, это не преувеличивай. Это опять-таки, это великодержавный шовинизм, навязанный нашим правительством. Я имел честь общаться с теми э, жителями Кавказа, с, конкретно с чеченцами, которые после войны, э, которую мы им навязали, которую мы у них провели, эмигрировали из страны. Я тебе скажу, что в основном в основном в самом большинстве вот эти вот жители Чечни, которые уехали из страны, имеют как минимум высшее образование, владеют как минимум двумя языками, двумя, а то и тремя, а то и больше. В основном это высокообразованные люди, с которыми приятно общаться. А вот Россия, наша с тобой Россия, делает из них просто быдло и делает осознанно, чтобы их легко было собрать вот так вот в охапку и отправить, умирать в Украину. И то, я тебе больше того скажу, как житель Белгорода, их-то вперед не бросают, вперед наших бросают. А вот Ахмат стоит сзади и постреливает в наших, чтобы не возвращались. Нет, понятное дело. Нет, я, я говорю за узбеков, за таджиков. Узбеки Правда? и таджики это Вообще другие, нет. узбеки и таджики это, это другие государства. Это понятное дело, да, вот я на них и говорю, потому что, блядь, весь YouTube тоже в них тишит, блядь. Создана русская община. И постоянно видео выкладывают, там поймали этого, там поймали того, бля. там со стройки 2000 человек э, поймали, там 600 человек поймали. А теперь смотри, а только... сынок, а как это выглядит. Наша с тобой страна в лице руководства нашей страны, э, ну, всяческими методами, в основном методами экономического давления, довела эти страны до нищеты и вынудила народ этих стран ехать из бедности, как ты правильно сказал, с гор спуститься и ехать к нам заработать хоть какую-то копеечку. А теперь мы их за людей не считаем. Ну это же шовинизм. Это фашизм, он попахивается, ног Ну и куда? Просто раньше делали из дебилов людей, а сейчас наоборот из людей дебилов. Да потому что дебилов легче отправить на чужую землю, сказать им, что они защищают свою родину и умирать там. Понимаешь, так легче. Они бедные. Единственный способ им да. заработать денежку – это пойти и умереть на чужой земле. Для многих у нас в стране так. Я просто сейчас смотрю, все туда едут из-за денег. Конечно, из-за денег, не из-за любви к да. У меня в госпитале половина раненых, которых привозят из Харьковской области, это дагестанцы, буряты. Русских там немного, они есть, но немного если это русские, то это русские где-нибудь из наших, извини меня, ебеней. Ну, понятное дело. Вот я живу в Северной Осетии, да, и отсюда а очень ладно. много... Да, да. И вот отсюда у нас очень много кто поуезжали. И вот есть кто вернулся, кто-то на мину наступил, ногу пятку разорвало, у кого-то там полголовы нету, у кого-то глаза нету. И вот просто ради чего это все? Ради того, чтобы царь всея Руси Владимир Владимирович продолжал сидеть на троне. Других ну, причин да. нет. Где Зеленский? Бродит? Где он? Где? Там что Зеленский? Зеленский, а Зеленский у них есть сегодня, завтра его переизбрали. А у нас царь. Разница в том, что за Зеленского они не держатся. То есть у них сегодня президент Зеленский, вчера был Порошенко, позавчера еще кто-то, позавчера. Это у них шестой уже или полшестого хрен его знает. Короче, одним словом это все показуха и просто можно не, сказать. Это, это не показуха. Как? Не, сынок, это не показуха. Это называется агрессия. Ничем не обоснованная. Но ничем не обоснованная что агрессия. Это типа, что типа людей. Так они, понимаешь, в чем дело? Российская империя всегда так делала. Захватим какую-нибудь землю и начинаем заселять ее своим населением. Вот у меня на ну до 19 века жили в основном украинцы. Сейчас украинцев ну, меньше половины. На Кавказе жили черкесы, абхазы, грузины. А сейчас заселяют русскими. Ну, мы это делаем всегда. Это ну, называется... В международном праве замещение населения оккупированных территорий. И с точки зрения международного уголовного права считается военным преступлением. То же самое сейчас происходит в Мариуполе. В Крыму уже 10 лет так происходит. Мы завезли в Крым больше миллиона человек из большой России. Больше миллиона. А там до войны жило всего 2,5 миллиона. Кто-то убежал от нас, кто-то остался. А мы еще миллион завезли. То есть половину населения сегодняшнего Крыма. Это завезенные из России люди. Понимаешь? Я просто в шоке. Да уж. Вот эти особенно. Вот это же Под, Зеленский подъемы... с Байденом, да, всю Россию разломали. Да. Не говори. Вот эти, вот эти еще подъемы на, на этот, на. Как называется, На еду там, на вещи. На детское питание это вообще пиздец. Я, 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 не, я не могу понять. В смысле, где-то останавливается, уже где-то остановилось. У нас уже здесь на Кавказе цены дороже, чем в Москве. Тогда я вот в не Донецке, понимаю. в Донецкой области цены выше, чем в Москве. В Луганской области цены выше, чем в Москве. В Крыму цены выше, чем в Москве. Это ж коррупция. В Москве все дешево. Нет, в Москве дорого. Но у меня в Белгороде ну, дешевле ну, пока, пока еще, чем в Москве. Но дороже, чем э, в Харькове было до войны. Мы раньше в Харьков ездили в Украину. Купить продукты, потому что их есть там, можно, они у них нормальные. Купить вещи, потому что там можно было купить нормальные вещи по нормальной цене. Купить бытовую технику. Они от нас везли топливо, бензин. А мы у них покупали э, продукцию готовую. Ну, то есть сырьевой придаток. Ну да, обмен, короче, можно сказать. Ну, как так себе обмен? Мы им сырье, они а нам готовую продукцию. Ну, да. ну. что, ты больше не хочешь в Советский Союз, надеюсь? Помину да, я начал. Да. Правильно. Молодец. <сих> Достучался я до тебя. Давай. Ко мне вопросы есть? Да нет, почему? Нет, а, а в армии, а в армию или в полицию, ну тогда милицию, статую Рок, и бы тебя не взяли. Я знаю, я знаю. Меня и сейчас не забрали, я хотел, но не забрали. Ну когда сейчас получается. А куда ты хотел? Пойти повоевать против Украины? Нет, я просто, короче, на то время я хотел пойти просто в армию, как бы, как все служат, год отслужить и все, но меня не забрали э, из-за того, что я встал на очередь на квартиру. Как я встал? Потому что э, потерял родителей. И поэтому сейчас уже... Ну, вот ты вот, сирота, короче. Год встаю. Ну да, да. И, и из-за того, что я сейчас стою до сих пор, вот, уже десятый год, а э, они говорят, типа, пока нельзя пока ты не получишь квартиру. Я ты говорю, как нельзя других забирать? Ты, ты, не, ты не ходи, сынок. Понимаешь, в чем дело? Я живу рядом с этим народом всю свою жизнь. Они прощать не умеют. Это кто, украинцы? Да, вот у меня когда спрашивают, за кого ты, за Россию там, или за Украину, я говорю, и не за то, и не за то. Я к тому, Просто что знаменит. не надо ходить на чужую землю и воевать за ООО. Не, не имеет это смысла. Это чужая земля, не наша. А я вот ну, тоже говорю, блин, зачем вот это все? Это, это дебилизм, честно, блин. Я говорю, это не моя война. Не чья-то еще. Это вот ихня это правительство, вот это вот все. Да какое правительство? Какое правительство? Путин издал в 2022 году указ о частичной мобилизации. Как минимум полмиллиона человек по этому указу призвано в армию по мобилизации. Это наше с тобой сограждане. Понимаешь? Это не Путин, это не Шойгу это вот обычные люди типа тебя и меня которые взяли в руки оружие и зомбированные пропагандой пошли на чужую землю защищать Россию. Пошли на чужую землю защищать Россию. И у них в голове ничего не щелкает. Ну, автомат руки пошел. Ладно. Ко мне вопросы а, есть? Нет. Нету. Давай. Всего доброго. Насрано в голове. Як же насрано в голове?